День, как белая невеста. Ночь, как фрак на аферисте. Переулку снится тополь молодованка. Кто-то вышел прогуляться, но обратно не вернется. Кто-то спросит старый адрес, но ответа не запомнит молодого. Белый жемчуг молодованка, молодованка, беспрозванная дворянка, молодованка, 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 молодованка. Стой!
Вот бухай, надо ж. Спасибо, дамочка. Подайте грошек. Отчини врата! Всем! Пальцем! Понял! Отчини врата! Уйди, болван! Ну иди ж ты, болван! А ну налегли! Налегли, ребята! Пошли прямо к забору! Прямо! Ищи, ищи, где сховались! Туди! И пиши за мной! Слухаю! Нету. Тогда направо пошли. За могилами ищи! Чё? За мной! Слухаю! Пошел! Всем оставаться на места! Молчи! Слоновой кости, обложенные сапфирами. Бог дал, Бог взял, руки его, глаза его, как голуби, при потоках вод, как цветни корабли. Пускай. Укусит. Да не укусит. Пиши. Ворука то дойнай, хахе, а кадо, Помоги, помолимся.
забудем, его не забудем, заботы. Марью и Цуришину, арбуем шумно, арбуем крысы. Рабана, забана, забана, рабана, субана, свобода. Ширна данай сирхадаш, ой, пойте Господу новую песню. Арьелейб, крысы! Как стоит сено? Поднялось. Ша, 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 значит, остаемся без гроша. Ша, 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 значит, без гроша. Поднялось нам много ли? 50. Ой. Наши капиталы на ниточке висят. 52 копейки. Ужас, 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 ужас. Будет хуже, будет хуже. Будет хуже, будет хуже. Ужас, ужас. Будет 60. Липные дунайки во, миш полой горец. Арделей, крысы! Довольно кричать, буян! Я увижу еще одну крысу, я сделаю несчастье! Отсюда несчастье, оттуда несчастье, откуда же будет еврейское счастье? Отсюда несчастье, оттуда несчастье, откуда же будет еврейское счастье? Лифне донакиво-киво, ой, стою перед Господом. Как овес? Руб четыре, руб четыре. Будет руб десять, будет руб десять. Руб десять, с ума сойти. Слушайте, король, я имею вам сказать пару слов. Что это за пара слов? Дело, есть дело, есть дело. Сукно! Много? Много. Много? Много. Много? Много. А какой городовой? Малохольный. Ночной сторож? Ночной сторож доли. А соседи? Соседи согласны спать. Что ты с этого хочешь? Половину. Мы не сделали дело. Король, в чем суть? Рискуете батькиным наследством, что ли? Ведь это такое дело... Рискую батькиным наследством, мальчик. А ваш покупатель? Какой покупатель? Цвибок – это босяцкая выходка. Я договаривался молиться в синагоге, а не в кладовке с крысами. Ой-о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 й-
посмотрите на эту крысу, евреи, и позовите людей. Пусть люди скажут, что это не корова. Это стыд, это срам, айба. Это срам, это стыд, это стыд, это срам. Басяк, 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 ай, басяк, айба. Это срам, это поношение нам. Басяк, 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 басяк. Конец этим крысам. Ша! Перестаньте размазывать белую кашу за каждый пустячок. Перестаньте галдеть про коммерцию вашу. Нашли себе толчок. Перестаньте прикидывать высокие проценты на выгоду и риск. Перестаньте быть глупцами и по глупому поводу поднимать этот гвалт и этот визг. Мисс мой Рудовит. Забудем приборы, забудем заботы, помолимся Господу ради субботы. Всевышний велел отдыхать от работы, пославим его на пороге субботы. Сколько раз мне надо говорить, чтобы ты не брал в руки восьмой калибер? Ну, так что за покупатель такой? Который ваше дело покупает. Какое дело? Ваше. Какое дело? Ваше. Какое дело? Ваше. Дом телеги и весь извоз. С ума сошел? Сам говорил. Дом телеги и весь извоз. Кто говорил? Мендель, отец ваш, едет с Маруськой в Бессарабию сады покупать. Это срам. Это поношение нам. Божись, пусть несчастья не видать. Матерью божись, пусть я мать живую не застану. Еще божись, стерва! Всегда нелепый воз. Да чего ж вы все мне надоели? Лошади, жующие на каждый день отмеренный овес. Ваше зрение замутили бельма. Тухлый пар над вашим животом. И возница озверевший шельма, и возница озверевший шельма, хлещет вас без повода безжалостным
кнута. Седина в бороду без ребро, первой встречной девке дари свое добро. Вам кричат, давай, Денис, зараза! Волоки мешок своих гостей! И покорно, не взбрыкнув ни разу, вы плетете с позаранку и до ночи клячи всех мастей. Вас пригли хозяева тупые, это положение, но... и везете вы дурацкий воз. Так и надо вам, адры слепые, так и надо вам, адры слепые, медленно жующие отмеренный овес. Первой встречной девке отдать свое добро. Ваш братик. Прошу, ваше желание. Иду! Так точно! Левой! Левой! Все решат! Ну что ж вы такие мокрые? А где ж ваш мотопристав? Да! А ну и не в ложу! Мое почтение вам! Хотя и холера вам в бок. Почтение и вам в бок. О, какая честь! Когда вы человек, у вас в душе амбиция. Мое почтение вам, Лёва, Моня, Сеня. Но где же начинается полиция? И где кончается, к примеру, скажем, Беня? Полиция, она же однолицая.
вкусы свои, казенные штаны. Но как же различается полиция? И где же начинается полиция? И где она кончается, полиция? Урядник с приставом. И нижние чины. Полиция! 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 Море себе взяли, ваш вроде. Городовой. Пивная бочка под фуражкою. Мое почтение вам, Сеня, Моня, Лёва. Где мы не жадные с рублевою бумажкою, там есть терпение даже у городового. Они у меня допоют сочно. Когда вы пристав, вы большой любитель радужной. Мое почтение вам, Лёва, Сеня, Моня. Ловите пристав, аферистов, как припадочный, лелея нас, как дядю Ядю, тетя Броня. Полиция, она же однолиция, тусы свои, казенные штаны. Но как же различается полиция? И где же начинается полиция? И где она кончается, полиция? Урядник с приставом. И нижние чины. Полиция! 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 Полиция кончается там, где начинается бега. И вы узнаете это, если пойдете туда, куда я вас поведу. Полиция! А? Полиция! Кончается там, где начинается Беня. Беня Крик по прозвищу Король. Почему Король, хотите вы знать? Не интересуюсь. Представьте себе, что вы тигр, вы лев, вы кошка. Вы можете переночевать с русской женщиной, и русская женщина останется вами довольна. А что вы думаете? Вам 25 лет. Вы, чтобы не сгладить в изумительном возрасте. И если бы к небу и земле были приделаны кольца, вы схватили бы эти кольца и притянули бы небо к земле. А папаша у вас бендюжник Мендель-Крик. О чем думает такой папаша? А бы выпить хорошую стопку водки, обдать кому-нибудь по морде, об своих конях. И я думаю, вы сами знаете, об чем еще. Вы хотите жить, а он заставляет вас умирать 20 раз в день. Что сделали бы вы на месте Бени Крика? Вы бы ничего не сделали, а он сделал. Поэтому он король. А вы держите фигу в кармане. Где свистну я, там свистнет он. И свистнет пуля. Я свистну миллион. Он свистнет в свой свисток. А пуля свистнет в грудь. Цветут растения в течение июля. И жить так хочется, и к соньке завернуть. Прилетела пуля, и чье-то сердце повстречала. Спросила пуля, отчего ты так стучишь? А сердце пуля так ответила в июле. А стучу я, пуля, от того, что ты летишь. Она живет, и я живу, и вы живете. Она живет с любым
живете в Балте вы. А я живу как бог, но вы скандалите и с форсом водку пьете. Хотя, по сути, вы ужасно одинок. Летела пуля, чье-то сердце повстречала. Спросила пуля, отчего ты так стучишь, а сердце пуля так ответила в июле. Стучу я, пуля, от того, что ты летишь. Имею я, имеет он, имейте совесть. Имею я вопрос, а он имеет все. А вы имеете жен, ведь это просто удивительная повесть. Что деньги, вот они, а я вооружен. Летела пуля, чье-то сердце повстречала. Спросила пуля, отчего ты так стучишь? А сердце пуля так ответила в июле. Стучу я, пуля, от того, что ты летишь. Ежели бы горе горького горя больше не ведать, ежели бы счастье сладкое счастье взять и проведать, где застилают, где устилаются липы сережки, белой постелью, светлой постелью, сёжки, дорожки. Погордиться бы пришла, покрасоваться. Можно, конечно, будет проведать. А то с матерью твоей в этом ряду, на птичьей, 12 лет торговали. Да? Видать, тут курям неприсужденные. Видно, не век ломается. Видно, не век с бедою обедать. У людей-то глаза разбегаются. Счастье-то каждому подай. Испеки да подай. Ежели бы уехать, где липы не вянут. Сыны-то против вас не копают ли? Девки любовью, жаркою кровью всегда сынов перетянут, старые девок, ой, не бросают. Про блатную что люди бают? Бают, старик вам 20 овшин справил. Ня, 50. Башмаков говорят, пару. 5 пар, коли правду поведать. Кыш, проклятый, кыш! Thank you.
Люсечка. Сбегайте в лавку, Макевна! А чего купить? Кавуны купите. Бутылку рома, копченый скумбрии, полдесятка. Да ей рубь. Не хватит рубля! Араб, не заправляйте. Еще сдачи будет. Хватит. Придет через час. Бедножки, бедножки, медные сережки. Ходят по стежке, стежкины ножки. Стежкина стежка, стежка дорожка, недалека от переулочка до закоулочка и уголка. Марусечка. Русечка. Стежки хозяин, каждый прохожий, ходила стежка, рубь не дороже. Звуки гармошки, бедные, бедные стежкины ножки. Что старик-то твой тебя бросит, что ты то да сел, на стариков деньги позарилась. Ну, тебя тошьют от этих денег. А я говорю, не дразните вы моих собак, люди мои добрые. Было паршиво, теперь по-другому. Стежка гуляет по-дорогому, а погуляться ей не понарошку стало возможно лишь только за трёшку. Thank you.
Иди сюда. Скажи, Марусечка. Скажи, Марусечка, солнышко мое. Ах ты, рыло. Чего встал? Ходи отсюда. Как? Еще ничего не готово? Накрывайте на стол. Где скатерть? Сейчас дам. Мое почтение, молодой человек. Мое почтение, Рыба Юлип. Что делает молодой человек? Изучает Тору. Похвально. Тяпа-тяпа-тяпа. Болван. Да это я не вам, Мари Лейб. Пошел отсюда, хомут. Стрюк. Кобыла сразу чует. Шоконь снизу ночует. Кобыла в жеребца всегда влюбляется, кобыла в жеребца всегда влюбляется. Руби гусар лозу, руби гусар лозу, и ни в одном глазу хоплясь. Руби гусар лозу, и ни в одном глазу, и ни в другом глазу свись. Ну хорошо, Лёшка, отлично. Арье Лейб, старый сват с молдаванки, и служка в синагоге бендюжников знает теперь, что такое рубка лозы. Сначала рубит лозу, потом рубит человека. Матери в нашей жизни роли не играет. Сначала с ним любилась. Объясни мне. Потом ошеребилась. А жуткий жеребец не хочет под венец. А жуткий жеребец не хочешь под венец. Руби гусар лозу, руби гусар лозу, и ни в одном глазу хлясь. Руби гусар лозу.
Мама, пока у вас что-нибудь найдешь, мозги можно себе сломать. Куда вы подевали мое зеленое платье? Посмотри в комоде. Я смотрела в комоде. Нету. В шкафе. Ну, объясни мне, Левка, почему такому гусару, как ты, нельзя опоздать из отпуска на неделю, пока твоя сестра не сделает своего счастья? На неделю? Вы набитый дурак, Арье Лейб. Оп! Кавалерия, это вам не пехота. Опоздай я на один час. И вахмистер берет меня к себе в помещение, пускает из души юшку и еще под суд меня отдает. Три генерала судят каждого конника. Три генерала с медалями за турецкую войну. Это они со всеми так делают? Или только с евреями? Еврей, который сел на лошадь, перестал быть евреем и стал русским. Какой-то болван. Арье Лейб. При чем тут еврей? Принципиально я мечтаю исключительно о принце. Во ночи полные распухших глаз, распухших звезд. Но если говорить или пойти уже на принцип, то черт с ним, с принцем, если принц в душе прохвост. Девушка, она же девушка, всего лишь девушка, и только девушка. Она ведь очень деликатная, она ведь очень деликатная. Ей счастье хочется, ей счастье хочется, как поберушке хлебушка. И пусть не броская, и пусть не броская, но платье на себя, платье на себя. На белоснежном пароходе в сны мои вплывает лоцман. О, руки мнущие, мою тоску, мою мечту. Но если лоцман ты, не налезай, как пьяный боцман. И не гуди с таким гудком в моем порту. Она же девушка, всего лишь девушка, и только девушка. Она же очень деликатная, она же очень деликатная. Ей счастье хочется, ей счастье хочется, как поберушке хлебушка. И пусть не броская, и пусть не броская, но платье на себя. Платье на себя. Платье на себя. В шкафе нету, мама. Какое платье? Зеленое в сборку. Кажется, папаша подхватил. Ой, я умру. А вы, небось, признались ему, старая хулиганка, что Боярский придет сегодня смотреть Двойру? А? Ой, горе мое. Она призналась! Готово дело! Ой, я умру! А я его еще с утра заметил. Он впряг в бендюк Соломона Мудрого и Муську поснедал, нажрался водки, как кабан. Бросил в козлы что-то зеленое и подался со двора. Ведь девушка...
она же девушка. Всего лишь девушка. И только девушка. Она же очень деликатная, она же очень деликатная. Ей счастья хочется, ей счастья хочется, как победушке хлебушка. И пусть не блоская, и пусть не блоская, но платье на себя. Платье на себя. Платье на себя. Нате вам! Издохни. Сегодня издохни. Да. Матери в нашей жизни роли не играют. На-на-на-на-на-на-на-на, молдаванка, молдаванка, ба-ба-да-ба-да-ба-да-ба, ла-ба-ды-ба-да. Вот так. Лава-дива, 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 да-да-да-да. Папаша еще и жалеет приданое. Зарезать такого старика ко всем свиньям. Ты это про отца, Левка? Пусть не будет босяк. В прошлом году Семка Мунш хотел двоеру. Да. Но папаша, понимаете ли вы меня, жалеет приданого. Он сделал из Сёмкиной вывески кашу с подливкой и выбросил его со всех лестниц. Да зарезать такого старика ко всем свиньям! Неминогу. Сто раз на дню старик убивает нас. А вы молчите ему, как столб. Тут каждую минуту жених может наскочить. Момент. Момент. Мальчик должен учиться, все дети должны учиться. Кыш, кыш отсюда, кыш. Привет, привет. Здоровье присутствующих. Будем здоровы. Чтобы было хорошо. Привет, привет. Приятно, чересчур приятно. Приятно, чересчур приятно. Привет, чересчур приятно. Привет, Боярский. Сядьте за стол. Мы же обещали в 4, Лазарь, а теперь уже 6. Время же так идет. Бог мой, мы живем в Одессе. А в нашей Одессе есть заказчики, которые вынимают из вас жизнь, как вы вынимаете косточку из финика. Кушайте. Спасибо. Есть добрые приятели, которые согласны скушать вас в одежде и без соли. Есть вагон неприятностей, 1000 скандалов. Но, бог мой, молодое вино есть в нашей Одессе. Греческий базар, Фанкони. Вы захаживаете к Фанкони, Лазарь? Я захаживаю к Фанкони. Он захаживает к Фанкони. Худо-бедно, но 30 копеек у Фанкони надо оставить. Я не скажу 40. Извините меня, Аделейб, если я как более молодой перебью вас. Фанкони обходится мне ежедневно в рубль. А также в 1,5 рубля. Кое-кто берет еще 2 кружки пива и кушает 10 раков. Я люблю раков. Скажи еще, что ты любишь жабу. И кушает 10 раков. А я люблю раков. Рак — это жаба. Вы простите меня, мосье Крик, если я скажу вам, что еврей не должен уважать раков. Это я говорю вам с замечания из жизни. Еврей, который уважает раков, может позволить себе с женским полом
больше, чем себе надо позволять. Он может сказать сальность за столом. И если у него бывают дети, так на 100% выдатки и бильярдисты. Это я вам сказал замечание из жизни. Спасибо. Так вот, я говорю, вагон неприятностей, тысяча скандалов. Когда тут подумать о здоровье? Ой, о чем вы говорите? Представьте себе, что мне не собрать. Здоровье купцу за тем, что жизнь сплошные недвы. Допустим, вы у ней уже не первый, и даже, между прочим, не второй. Вам это очень действует на недвы, и, между прочим, огорчает вас порой. Да огорчает вас порой. Нервы, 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 нервы. Пусть, грубо говоря, миллионервы. Но нервы, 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 нервы вам делают на каждый день неврит. Тогда берете вы морские ванны, потом себе ложитесь на диваны. Сперва берете ванны, а после на диваны. И ходите нахальны, как бандит. Пусть на минутку не из высших сфер вы, к примеру, взять не Николай II, вам это очень действует на нервы. Как будто, скажем, ваш один носок с дедой. Как будто ваш носок с дедой. Нервы. Нервы, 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 нервы. Вы нахватали пика козы червы. И нервы, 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 нервы вам делают на каждый день невроз. Тогда вы за полтинник в фаэтоне на час заезжаете к Фанконе. Сначала в фаэтоне, а после у Фанконе. И ходите здоровый, как матрос. Пусть вы поели тухлые консервы, и в головах свеча уже горит. Вам это очень действует на нервы, хотя желудок совершенно не болит, хотя желудок не болит. Нервы, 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 нервы. На кладбище лежите, например, вы. Но нервы, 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 нервы вам не дают спокойно полежать. Тогда вы тихо лезете из гроба, чтоб не хватило сторожа хвороба. Вы лезете из гроба у сторожа хвороба. И едете артиста обожать! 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 Так вы же настоящий мод, Лазарь, вы негодяй, какого свет не видел. На 30 рублей живет семья, да еще учат детей на скрипке, да еще откладывают где какую копейку. Это наша Вера. Привет, Боярский. Прошу вас. Наша Вера сегодня немножко угорела от утюга. Угореть от утюга может всякий, но быть хорошим человеком не всякий может.
30 рублей в месяц кошке под хвост. Лазарь, вы не имели права родиться. Тысячу раз простите меня, Аделейб, но Боярском надо вам знать, что он не интересуется капиталом. Капитал — это ничтожество. Боярский интересуется счастьем. Я спрашиваю вас, дорогие, что вытекает для меня из того, что моя фидма выдает в месяц 100, 150 костюмов, плюс к этому брючные комплекты, плюс к этому польты. Боярский. Боярский! Я? Прикинь мне, Боярский, на скорую руку, во что мне обойдется осенний костюм прима. Вам на каждый день или на куда? Мне на свадьбу. На вашу? На твою. Двубортный, однобортный? Однобортный. Фалды вы себе мыслите, круглые или отрезанные? Фалды отрезанные. Сукно ваше или мое? Сукно. Сукно мое. Какой товар вы себе рисуете? Английский, лодзинский или московский? А какой лучше? Английское сукно, месье Крик, это хорошее сукно. Лодзинское сукно — это дерюга, на которой что-то нарисовано. Московское сукно — это дерюга, на которой ничего не нарисовано. Будет английское. Доклад ваш или мой? Доклад твой. Сколько вам обойдется? Сколько мне обойдется? Мы сойдемся. Мы сойдемся. Вы сойдетесь. Мы сойдемся. Туда-сюда, по улице пройдемся. С кем поведемся, от того и наберемся. Боярский, мы сойдемся. Мы сойдемся. Они сойдутся, они сойдутся. Такие люди больше не найдутся. Где в полу пиджаки на вас приведутся? Там брюки непременно докладутся. Они сойдутся, они сойдутся, они сойдутся. Мы сойдемся. Вы сойдетесь. Мы сойдемся. Даст Бог, без лихоманки обойдемся. С кем поведемся, от того и наберемся. Невеста, мы сойдемся? Мы сойдемся. Они сойдутся, они сойдутся. И чтоб не сглазить, дети заведутся. И деньги, между прочим, откладутся. Ведь надо же одеться и обуться. Они сойдутся, они сойдутся, они сойдутся. Мы сойдемся. Вы сойдетесь. Мы сойдемся. Удачи, даст Бог, обзаведемся. С кем поведемся? От того и наберемся. Нехама, мы сойдемся? Мы сойдемся. Они сойдутся, они сойдутся. Чтоб от водянки все врагам раздутся. У Бога в небе так дела ведутся, что свадьбы в мире не переведутся. Они сойдутся, они сойдутся, они сойдутся. Познакомьтесь, Мендель, с месье Боярским. Привет, Боярский. Привет. Что ты говоришь, Никифор? Я то говорю, хозяин, что с нас люди смеются. Почему с нас люди смеются?
Люди говорят, у вас 1000 хозяев на конюшне. Вчера возили в гамме пшеницу. Кинулся в контору деньги получать. Они мне назад. Чтоб ты света не дождался, мучитель. Тот, говорит, молодой хозяин был, Бенчик. Он приказание дал, чтоб деньги платить в банк на квитанцию. Приказание дал. Приказание дал. Масье Боярский рассказывал нам здесь про свою фирму. Она выдает 150 костюмов в месяц. Плюс к этому будущие комплекты, плюс к этому польты. Что ты говоришь, Никифор? Я то говорю, что отлег сегодня, грубости видели. Обоюдное исполнение желаний. Будем здоровы. Повели сегодня фрейлину ковать. Наскочил в кузню Левка. Открыл рот, как лоханку. Приказывать кузнецу 5 рублей резиной подкову подбивать. Я тут встреваю. Что, мы полицмейстеры, говорю? Хозяин не приказывал? Он стал красный, как буряк, и кричит, кто твой хозяин? Кто ж твой хозяин, Никифор? Вы мой хозяин. Если я твой хозяин, твой хозяин, а если я твой хозяин, а если я твой хозяин, так слушай, Никифор, бей чужих, бей вожжами, бей кнутом, бей гужами, бей в душу, бей в душу, бей в жилы, в глаза. В этом стойле, в этом дворе, в этом пойле, в этой норе. Ты слепой, глухой, ты немой, хромой, ты заика. Ты глупец, ты овца, ты кусок мертвеца, не по воле Творца, не по воле Творца, а по прихоти Менделя Крика, Менделя Крика. Ой, ой, деточка. Кто ступит в конюшню, того, кто ступит в конюшню, того, кто ступит в конюшню, ногою! Без скандалов и воплей, бей колом, бей оглоблей, бей в душу, бей в душу, бей в жилы, в глаза! Свету не дождался, мучитель. Если я вам скажу, Лазарь, что старик не кончил высших женских курсов... Так я вам поверю, без честного слова. Зайдешь другим разом, Боярский. Бог мой, в семье все случается. Бывает холодное, бывает горячее. Привет, привет. Зайду другим дазом. Зарезать такого старика ко всем свиням. Здрасте, Двойра получила истерику. Вы какой-то болван на Арии Лейб.
Нас родила мама. Так же, как и вас. Эта женщина, наша мама, родила нас для того, чтобы мы жили, а не мучились. Она хотела, чтобы мы жили хорошо. И она была права. Как может быть права мать? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, мама с молдаванки плачете. Стирай пеленки и портянки. Ой-ой-ой-ой-ой. Рожай дельцов и аферистов, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, и скрипачей, и виолончелистов, ой-ой-ой-ой-ой. Вставай тихонько на рассвете, ой-ой-ой, ведь через час закабошатся дети, ой-ой-ой-ой-ой. Ставь горшки со снедью в печку, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а черту ничего, а Богу свечку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а кто заплачет, успокой их, ой-ой-ой. Если кто помрет, обвой, обмой их. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, мама с молдаванки, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. За что бы нашу жизнь, хотя бы с изнанки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У людей все как у людей. У людей берут к обеду 10 фунтов мяса, делают суп, делают котлеты, делают компот. Отец приходит с работы. Все садятся за стол. Люди кушают и смеются. А у нас Бог, милый Бог, как темно в моем доме. Дай жить, Нехама, спи. Бенчик, такое солнце в небе. И он пошел в эту жизнь. Сегодня один пристав, завтра другой пристав. Сегодня люди имеют кусок хлеба, а завтра им обложат ноги железом. Дай выход, Нехама, спи. Такой Левка. Дитё придет, и солдаты тоже кинутся в налеты. А куда ему кинуться? Отец выродок. Отец не пускает детей в дело. Делай ночь, Нехама. Спи. Они налетчики, а ты им просто мама. И сам Боярский хочет нашу дочь. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, день уходит, делай ночь. Равин сказал, Равин Бенсхария. Настанет новый месяц, сказал Бенсхария. И я не впущу Менделя в синагогу, евреи не дадут. Чего не дадут евреи, что мне не дали пустят, твои не евреи? Не пустят в синагогу. Горбовинец с откусанным углом, этот роб с клопами.
и тебя кляч. Вот что мне дали твои. А кацапы что тебе дали? Что кацапы тебе дали? Кляча ты на мою голову. Вот кацапы тебе дали. Матершины полон рот, бешеный рот, как у собаки. Земля для тех, кто жив, для мертвых яма. И даже Бог не хочет нам помочь. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, сон уходит. Делай ночь. Ему 62 года. Бог, милый Бог. И он горячий, как печка. Он здоровый, как печка. Выми мне зубы, Нехама! Налей жидкого супа в мои жилы! Согни мне спину, Нехама! Горячий, как печка! Как стыдно, Бог! Что скажут люди, что нет стыда и срама? Он с каждой девкой делать грех не прочь. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, делай ночь, Нехама. Нехама, жизнь уходит. Делай ночь. В пятницу вечером люди выходят за ворота. Люди цацкаются с внуками. Перестаньте галдеть, молодожены, и дайте мне спать до утра. Перестаньте мне, или я должен платить 2 рубля за номера. Ты. Перестаньте, и хватит тянуть друг другу жилы, если спит даже сторож на дворе. Перестаньте, и Господу дайте выспаться тоже. Он встает, между прочим, на заре. Ной насадил виноградник. Не выпил он вина, и опьянел, и лежал обнаженным на ложе в шатре своем. И увидел хам наготу отца своего, и вышедший рассказал братьям своим. Ночью ты вошел. Ты вошел. Она мне мать. Ты слышишь, кавалер? Ной проспался от вина своего и узнал, что сделал над ним сын его, и сказал: проклят. В спальню к отцу и матери ночью. Войти к родителям ты смел, отродье хама! Бандит, паршивец, вон отсюда, прочь!